Сегодня у нас Volkswagen Golf. Чудо немецкого автопрома. Заехали к нам ребята, говорят, что-то стучит. Смотрим, что же там может стучать на немецкой-то машине. О, да тут небольшой люфт. Что тут у нас? Эх. Светорежиссер не туда светит. Во. Разрешите. Да. Ну, в общем, рулевой наконечник разбит крайне сильно. Тут и шаровая опора, наверное. Смотрим левое колесо. Ой, и тут есть небольшой люфт. Здесь шаровая. Определенно скоро отвалится. Наконечник тоже. Да. Дальше. Что-то еще будет, да? Стойки стабилизатора. Да, но небольшой люфт, но небольшой присутствует. Стойки. Все передние подвески одна шаровая. Сделаем. В общем, с такими стуками и люфтами заезжают к нам крайне редко. До такого состояния доводить машину никак нельзя. Ездить на них небезопасно самим. И вообще выезжать на дорогу небезопасно для всех остальных участников движения. Ребят, не доводите машины до таких вещей, но это реально опасно. Если вы не цените свою жизнь, уважайте и цените жизнь других людей, которые не виноваты в том, что вы доводите машину вот до такого состояния и допускаете возможным выезжать на дороге общего пользования. Потому что если это колесо отвалится на скорости, а оно отвалится, то беды не избежать. И хорошо, если это закончится просто, не знаю, материальным ущербом. Федор, не надо, ты ее вырвешь сейчас. Им не уехать будет. Вот такие вот дела. Приезжайте, посмотрим, что у вас стучит. Отремонтируем.